говоримо сьогодні про екстремальний відпочинок. А відтак у нашій студії екстремали. До речі, дуже знайомі вам. Це Олександр Михайлов, керівник клубу екстремального відпочинку «Семаргл» Та Олександр Івашньов, член клубу екстремального відпочинку. А також е, у нас Дуже, дуже прекрасна, є дуже, ем, скажімо так, пухнастий і позитивний пухнастий, Ще один гість. Так. <гум> так, звуть його Антарес. <гум> <гум> О, він також <гум> з вами привітався, друзі. <гум> <тут. гум> так, доброго ранку, хлопці. Ну що, розповідайте, <гум> Олександр Михайло, почнемо з тебе, бо ви на сьогодні <гум> двоє Олександрів. Ну що, Саш, розповідай, чим займається зараз клуб екстремального відпочинку Сімаргел, куди їздите? що робите, що нового. В этом году у нас взагалі так. Вспышка была, новых прям мероприятий, новых поездок, ну, как покорение новых территорий получается вот с этим даже пушистым гостем. Uh -huh. Тишка нашего сезона, так сказать. То есть вы с ним экстремальным спортом занимался или Да, что? везде. И сплавлялся на байдарках, и скалолазил получается. Uh -huh. Ну, Ой -ой. с моста не прыгал, конечно. Пока, пока, пока. с моста не прыгал, но и я думаю я скоро. И Ему подобается, что скажите? А, я не спрашивал. Он молчит, да, но ему нравится. Стаснёвка. Это в любом случае лучше, чем провести выходные на диване. Вот. Он, он первый поднялся на Гаверну. Вот, когда была температура минус 4 и все еле шли. Да. Ему нравится. Заверло у нас в этом году интересно получилось. А, ну как? Я придумал такой авторский тур. Угу. Каньоны Украины называются. Угу. Вот, Путешествие центральной Украины с заездом в Черкасскую, Кировоградскую, Николаевские области. Uh -huh. Ну путешествие там по э, гранитные карьеры и каньоны. Ну такие uh -huh. мало кто эти места знает. Как бы нашел, сопоставил это все в такую в одну хорошенькую линию э, за, максималь... ну, за минимальное время максимум увидеть. Uh -huh. Ну это тоже пес там был, и мы получается поехали в этот э, в каньоны 1 мая. Там uh -huh. Николаевская область, плюс 30, Родоновое озеро, чистейшая вода. Мы классно все провели время, открыли купательный сезон, как раз Пасха, все такое. А, через э, неделю мы едем в Карпаты, 8 мая подъем на Гаверлу, снежная буря, а, минус 4 uh -huh. <laughs> получается. Ну, и такой, же, в течение и недели, есть? такой контраст, э, там, снега в пояс, люди падают. Э, ну, Катят цены, ну, хоть мы ну, такие вот уже более-менее опытные ребята э, по одежде сказали, как что должно быть. И, там палочки взяли трекинговые. Э, все, вся наша группа дошла, тем более, ну, одни из первых поднялись на Гаверлу без каких-то там потерь. Ну, вот этот красавец получается. Впереди Найк всех. Фэши. Да, такие самое прикольное, ну, как э, люди не физически как бы все разные, кто-то немножко сильнее, кто-то mm -hmm. слабее, там девочки, мальчики. И, соответственно, два сопровождающих, группа чуть разделилась, я шел с первой группой, а вторые, ну там уже немного те, которые слабее, и девочки. Mm -hmm. И получается, вот когда такая белая могла, ничего не видно, ну они банально ориентировались на лай собаки и шли, ну вот, а, даже вот помог. Много... Да, я прошу прощения, у него очень много эмоций, и он бегает вот, -вот вперед-назад, вперед-назад, он все время Вы лает, он за собой все ездить. время лай, да, вот он прыгает, он где-то по каким-то кустам, он где-то там с кем-то знакомиться, фотографируется. у кого-то украл бутерброд с салом. Люди говорят, мы ему не давали, он сам пришел в ее. Да, и вот он постоянно бегает, лает, и когда он уже перестал лаять, вот, вот только сверху, собака пропала из виду, там как, как раз а, резкий да. подъем такой, выход на плато это на вершину. Мы один подъем сделали, но ну, там заняло два с половиной часа, ну, в такую-то суровую непогоду. Наговерли, тем более весной такое, но ну. суровая игра оказалась. А он 4 или 5. Туда-сюда. Такой щелочный бег. Вверх-вниз, вверх вниз Ну, нормально, зато наши ребята были благодарны тоже. Было идти на шум, потому что следы сразу снегом засыпало. Ну что, Саша, давай теперь ты нам расскажи, Звитки в тебе такие пухнастый экстремал взялся. Какие прекрасный. Это один из тех случаев, когда счастье можно купить за деньги. Вот. Так получилось, так сложилось, что я его приобрел. Ему сейчас 3,5 года. Вот. Порода называется Самоед, mm -hmm. собака очень дружелюбная, очень активная. А где их взагале разводят? Расскажи немножко про этих собак. Они пошли, их происхождение изначально это север России. Честно говоря, я там территориально не очень ориентируюсь, там лево-право, mm -hmm. Сибирь и так далее. Вот. Их использовали племена, которые назывались, группа этих племен, Самодийцы, Саамы, Самоеды. Вот, англичане их называли самоедами, и, соответственно, собаку не назвали самоедская собака. Поэтому, когда в ходе каких-то экспедиций, какую-то группу этих собак вывезли в Англию, там начали разводить, формировать стандарт породы, то их так и назвали самоедская собака либо самоед. Угу. Вот они хорошо себя чувствуют, в принципе, и в наших. В, наших полосах, добрый, так почуваю, в, нашей в наших температурных пачек. условиях. Очень часто э, люди его пытаются пожалеть, э, мол, ему жарко. И летом, и так далее. На самом деле нет. Ему намного легче, чем карпишер породам. породом. Э, да, у них нет теплообмена через кожу, как у людей. Поэтому люди зря так воспринимают, что как бы, вот это как бы я на себя шубу одел. Нет. А такой густой шерстяной покров, он обеспечивает наличие какой-то воздушной прослойки, и он, по сути, как в термосе. Mm -hmm. Ага, и, ну, главное... и на холод так, и ему главное не давать э, повышенных физических нагрузок в жару, чтобы он изнутри не перегревался. А так он вполне комфортно себя чувствует. Ну, естественно, зимой э, намного его круче. Зима это его все. Ну, плюс они уже адаптированы давным-давно под наши климатические да. условия. Да, они хорошо. рождены в Украине. Но их предки рождены тоже в Украине. В зиму, может его можно закупить в снегу. В так. да. Хотела сказать, да. по да. Да. Ну, Ребята уже даже катались, по-моему. Тоже было. На а, да, да, вот в прошлом году была встреча, да, когда у нас ваня есть, есть активисты, которые проводят хасов встречи, выезжают с нартами, у нас тогда как раз было двое нарт, у нас как-то был такой промежуточный этап, мы еще один не продали, а вторые приобрели mm -hmm. уже, вот, масса была людей, масса собак, много желающих покататься, вот, и да, к вам, кстати, в студию приходили ребята с маламутом так, так, и у нас хаски, маломут, это и тоже краски, ребята так... наши. Ира, mm -hmm. то, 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 что ты его тоже запрягал, тоже это бы тебе. Выстачаем у них он, как Нет. собака, что все ж такие вин. Он... Нет. Есть, есть невероятное желание на второго самоеда. Mm -hmm. Но, к сожалению, жизненная ситуация такова, что я пока не созрел. Mm -hmm. Вот. Но ну, очень хочется. Во-первых, да. Нарты тянуть, это было бы, наверное, mm -hmm. очень круто. По рыхлому снегу не хватает. Приходится ему помогать, отталкиваться ногой. Конструкция нарты это позволяет. А по укатанной дорожке где люди натоптали, в принципе, он сам тянет. Довольно быстро, хорошо. Опять же, здесь это настроение. Он рвет хорошо, но через какое-то время он устает, потом начинает летяничать. В летнее время мы он тягает велосипед, мы катаемся на роликах. Да, мы пытаемся как-то возместить отсутствие снега. Мне интересно, за такими породами, вот эти, самие, так, баламут Хаски. Я і це дуже модні зараз уже стали породи. Тобто люди їх yeah. купують навіть в кредит, там різні бувають історії. Але ж вони не задумуються над тим, що таку собаку тримати вдома в квартирі, так і вигулювати її тільки зранку і ввечері. Цього недостатньо. Який особливий догляд потрібно за от такими прекрасними великими, але все ж таки такими, так. дуже особливими так тваринками. Я не спеціаліст цьому вопросі, я не кінолог, я чесно говоря, не знаю. У нас сложився определений образ жизни. Вот то на что хватает времени, на что хватает сил, возможностей. Вот, насколько видно по нему, он вроде как особо не жалуется. <гум> то есть мы по, по мере возможности гуляем, по мере возможности он получает какую-то физическую нагрузку. Нет, в первую очередь она как собака компаньон получается, но как вот у меня хаски Саши самодельным, как тебя, да. А, так как мы ездим вот каждые выходные куда-то, ну, по территории, ну, практически по всей территории страны, mm -hmm. и вот Антарес, ну, не знаю, месяца два, наверное, вот, каждые выходные с нами, с нами. Ну, и за 2-3 дня, там, пятница, суббота, воскресенье он так выгуливается, но ну, еще день может нормально отдыхать. Да, он два дня просто приходит mm -hmm. в себя. Он может mm -hmm. даже что-то не кушать там Физы, в первый день. Он, он собачки, приехал и упал. Хорошо. Mm -hmm. Мы приехали 4 утра последний раз. Он целый день просто спал. Ну, в автобусе переезды нас там, да, по 10, <связывания> по 15 часов переезды, потом, опять же, купание, либо в горы ходим, либо в озера. Плыли на катамаранах по Свитязю, к островку, там такой островочек посредине, ну, не знаю, туда, неспешным, так. Час. Да, час где-то. Минимум, где минимум час <связывания> И два катамарана, получается. <связывания> а, три тогда было. А, раз, раз, и мы раз. развлекались, забираем <связываем> себе <связываем> <связываем> собаку, вот так одному катамарану плывет, ко второму, к третьему. Вот тогда он действительно слышно. такой мертвый был он, потом. Так, я хочу к ребятам. Он стоит, гавкает прямо, ну давай вперед. А он с прыжка прыгает в воду, плывет, гребется. Его вытягиваем. Угадал. Да, забраться сам не может за холку. Вытащили. Минуту три посидел. Секунды. Да, стоп, где? И он хочет обратно. Давай к другому. И вот это он туда-сюда. На море тоже была поездка по каньонам, было три дня выходных. Ребята на третий день привезли группу на море в Очаков. То есть мы там переночевали, целый день мы отдыхали на море. Ну, наверное, часа полтора он не подплывал даже к берегу. Там были какие-то ребята из Николаева, они играли в волейбол, они его так выгоняли. Опять же, постоянно много людей, он такой немножко милый. Вот. Все мы. с ним стараются поиграть: бадминтон, да, да, волейбол, фризби. Поэтому похисать. как раз в таких поездках на грузовике мы хватаем. А как с характером расскажи про его характер? Вин добрый. Да. У них, ну, я не знаю, я могу говорить вот только о нем, угу. хотя что-то есть общее для всей породы. У него абсолютно нет агрессии по отношению к людям. То есть ни в какой ситуации, кто бы что там ему не делал, свое недовольство он может проявить следующим образом: он может просто там отвернуться, отойти. Кто там? Он себя увидел правильно, да. Да, мониторе. <свят> а, вот, а, очень добрый. Он очень любознательный. Он постоянно очень часто к левым людям просто бежит там где-то поздороваться, познакомиться. А, у них, ну вот это как раз касается. По-моему, всей породы. У них нет ощущения своей территории, которую защищают. Mm -hmm. То есть он не защитник, не сторож, он не будет лаять за дверь на дверь, если там кто-то ходит mm -hmm. и шумит. Все, кто приходит к нему в дом, это, гости. это друзья, гости. гости, да. Стоит подойти там дверной звонок, он уже бежит, машет хвостом, всех облизывает. Да? Собака. И дуже Хорошая такая, да, собака. ну, что, чужие не могут. Так, а как они с другими собаками? С моей не очень. Вообще не очень. Между... Между собаками, вот в частности между кабелями, у них довольно интересное взаимоотношение. Они друг другу должны что-то всегда доказать. Один должен показать, один должен доминировать над другим. То есть это стайная ну это, это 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 стайное животное соответственно в стае есть свои какие-то порядки и свои и... правила есть вожак есть какая-то иерархия <свист> то есть если один пес нам другому один раз докажет, что вот он главный, то в принципе в дальнейшем никаких конфликтов не будет. Но мы живем в городе, все собаки гуляют на поводках и часто ну, хозяева просто не допускают mm -hmm. до вот такой вот драки, до какой-то нормальной разборки, чтобы они разобрались и разошлись. Собаки постоянно растягиваются, остается неразрешенный конфликт. И все заново, заново, заново. Да, да очень часто собаки, которые один раз поконфликтовали, э все время. Вот у нас есть несколько псов, мы мимо уже не можем проходить. Один, второй держат на поводках, собаки рвутся, рычат, гавкают. Ну, я же говорю, это их взаимоотношения. Вот. С людьми все совсем иначе. Uh -huh. Маленьких он пытается догнать, белок, котиков. Ну, насчет котов, кстати, считал, что самые их догоняют с целью поиграться. Там они. Uh -huh. Вот. Белок, наверное, все-таки скушать. Со средними он пытается познакомиться, вот. ну, а крупных, наверное, опасается сам мы гуляли как-то каньонами, и мы выходим на поляну, там пасется три коровы. Черная, красивая корова. Мы, ой, коровки, коровки, а это быки. И они такие головы на нас поднимают, а мы такие, оп, ребят, давайте быстрее, быстрее, быстрее проходим. И это тоже, видно, что он показывает опасения, вокруг бегает, лает, но к ним сильно близко не подходит. Можем, короче, провести эксперимент. Я своего кота принесу, а ты... Тут дело в том, что Антарес может больше пострадать от такой встречи. Коты, ну, по природе собой, по, -по природе своей, они ведь боятся собак и они защищаются. То mm -hmm. есть он может подходить просто, ну, с целью обнюхать, как-то пообщаться, yeah. поиграться, там, лапкой его торкнуть. А кот может, скажем так, защитная реакция. Я знаешь, кота. Я Він... понял. великий, толстый, ну, лякливый и, да, и взагалі, краще меня не <laughs> Я поняла. Тут пропал, як попінати живої лінії. <ріст> ні, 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 ні. Він, до речі, дуже грається, класно з м'ячиками, з усім таким. Ну, він а абсолютно. Ми після с ямки рішимо. Я думаю, ми щось придумаємо. Так, хлопці, ну літо вже завершується. Розповідайте, що ще в планах залишилось у вас, куди <ріст> поїхати, які поїздки. Так, от хотімо по скалолазить поїхати. <ріст> угу. Ну, зараз воно класно осені, взагалі, Житомирська область, там теж багато таких от... выхода гранитных пород, есть каньоны, все. Ну и тем не менее, тоже по лесу красивенные леса. А осень, желтенькие листики, ну, такая вот душевная атмосфера, палатки, костер, скалы. И туда мы часто любим с байдарочками и по скалолазить. лазить. Вот это тут вот неотъемлемая часть. Потом хотим съездить еще раз на Гаверлу, сбегать с ребятами туда и обратно, может еще поучаствовать в рафтинге. Будем еще проводить сплав по Днестру, нашли в себе с западной Украины компаньона, но ну, тоже отлично, и ребята хорошие условия для нас делают, цены и, ну, достаточно доступные для среднестатистического черниговского обывателя. И ждем уже с нетерпением зиму конкретно Буковель, Буковель, еще раз Буковель, сноуборды, лыжи. Так, а почему вещи с мосту стрибает. А пока мисс лед не пойдет. Да, это же святое. Это, это как, как уже, ну, как к себе домой. Мост. Mm -hmm. yeah. тобто на выходных, как завтра. Да, выходные. До сих пор много так? Ты в камеру в выходные. Сейчас выходные, ждем <laughs> всех на мосту. так и так людей. все знают, мне кажется. Так, ну, так, так то, все, кто да, все телепается. Там каждое воскресенье получается... Гуляемся, уже, ну, реально, как себе домой. И заодно контролируем обстановку на мосту, сотрудничаем со спасателями, ну как же общественная организация. Часто бывают такие, ну, как бы, особенно в вечер, когда ребята, отдыхающие на базах, либо там где-то на полянках, на берегу десны, возвращаются, пытаются погеройствовать, ну, какие-то там любители побросать мусор, там, бутылки были неоднократно такие, ну, не совсем адекватные молодые люди. И не только, кстати, молодые люди, даже женщины. Просто, просто мусор вот проплывающийся теплоход, который наш прогулочный. брали их, ну как сказать, крутили проводили. и проводили. До наибольших увидел mm -hmm. куда. Ну они сами, сейчас классно полиция быстро приезжает а -а -а. на самом деле. Вот. Часто те, которые там просто там, ну, любители по пьяни попрыгать, таких за уши перетягиваем с моста. Вот, ну, говорю, ну, Приходите, вот там привязанные, прыгайте, если да я и так могу. Ну зачем это так делать? Много очень достаточно много поучительных историй. Горы экстремалы. Да, мы їх рассказуємо, говорим, ну ты там банально даже на зеленку больше потратишь, например, mm -hmm. чем -то. там заплатить mm -hmm. амортизационный взнос, mm -hmm. да, и потом больница родителям тебе не надо. Уже Честно, столько мы mm -hmm. смотрелись, мы на таких. то no, і... а собак антары, так вы уже мост мостов? Ну no, ты думаешь своей головой. А, Скоро. У меня прыжал, думала, уже. Это будет вторая собака, да. Саша, кстати, прыгал с, так, с, со своей появится. собакой да? с моста. И да. класс, вообще. Ну, а тоже вы? ничего не сказала, конечно, но по собаке было видно. Ну, поначалу переживала так, ну, я же посмотрел, вроде бы реально. Пока сознание не потеряла? Да, подержал ее на то, нормально, собака вообще оторва такая. Мы щенка брали у семьи скалолазов, а потом поняли, что да, действительно, оттуда, когда она с вольера пыталась слинять, перелазя по сетке, не перепрыгнула, полезла. Вот, это он, ваших хороших друзей. Ну Нормально, у собаки вообще никакой не было там ни истерики, ни паники, просто прыгнули, посадил ее на землю, она сразу побежала, такая, а, может, еще хотела, может. Вот". Но мы, вероятно, высоты немножко боится, угу. потому как ну, вот, на скалы затягивали там, в принципе, не сильно высоко, а вот мы были э, по дороге с Шатских озер, мы заезжали в Таракановский форт. Это такое очень большое, очень колоритное, очень массивное старое военное сооружение, это крепость такая. Фотки вот мы... будут прилагаться потом. Да. И там в одном месте мы поднимались на крышу, ну, наверное, метра четыре высотой такое отверстие, это просто дырка. Вот. но если туда мы его еще подняли да он вспоминает более-менее то обратно спустить было проблематично он пятился он отходил его приходилось заламывать У з роботи і всі такі раз-раз-раз yeah. так передали це so, зробив. Так, <схва> <схва> але все ж таки колись, можливо, і також стрибне з тобою, Саш, так? Возможно. Може з парашутом. Так, ну до речі, наша Тетянка теж стрибала з парашутом в минулому році. Яким парашутом? З мосту скинули титянку. Без кота вона хотіла з котом, мабуть, стрибнути своїм, але він залінувався, так? Не прийшов. Не шукався. Але так. тим не менш так було таке. Ну що ж, хлопці, дякуємо вам, що завітали. Було приємно поспілкуватися з вами, з вашим пухнастим туристом екстремалом. Завіть у нас побачимося, побачимо вас, мабуть, вже десь взимку, коли буде багато екстремальних зимніх да? видів. А спорту. Ви Або ми анонсували і розказали, що. А поки що де? давайте подивимося, як Тетянку нашу скинули з мосту. Не перемикайте. Рівно рік тому. Трошки менше.